Понимаете, я же хочу покуражиться не против них, а за них. Ну, вот я бы хотел объяснить им эту разницу, потому что, понимаете, человек идет в политику бесплатно, только из двух, со, из двух соображений. Или у, у него есть внутренний драйв, то, что я называю кураж и желание что-то изменить, или он идет закосить бабло. Других мотиваций нет. То есть им все равно придется выбирать между тем, кто идет накосить бабла за деньги, но ну, идет бесплатно работать в Киев. И человек действительно идет работать бесплатно, но тогда у него должен быть какой-то драйв, кураж, извините, шило в заднице. И вот это вот, вот эта неуспокоенность. Ну а как по вашим э, данным ощущениям, избиратель сейчас хочет такого э, человека, как <coughs> вы, э, или э, крепкого хозяйственника? Знаете, я думаю, что избиратель хочет перемен к лучшему. У нас такое количество крепких хозяйственников научились косить бабло. Понимаете, косить бабло и оставаться крепким хозяйственником. Одно другому не мешает. И мы же видим одни сплошные этому примеры. Крепкие хозяйственники, вы знаете, воруют даже лучше, чем некрепкие. Ну, у них это лучше получается. Понимаете, воровать, будучи крепким хозяйственником, намного удобнее. Нет, это я знаю, как вас Так вас вот, и пусть бабушки это, это знают. Я думаю, знаете, избиратель ⁇ живой человек. Я понимаю, что вот, как говорят про, про секторы, что от живых людей не проблемы. Но э, именно к избирателю нужно идти и убеждать избирателя, что... Э, старые проворвавшиеся крепкие хозяйственники будут вести себя точно так же. Объяснять им, что крепкие хозяйственники вряд ли поменялись за время революции в хорошую сторону. А во время последних трех-четырех месяцев я что-то не видел на баррикадах эффективных крепких хозяйственников, которые что-то за это время изменили. В принципе, у нас сейчас время, честно говоря, вот в Киевраде и окрестностях, не для крепких хозяйственников, а для правоохранительных органов. То есть там крепкие хозяйственники уже столько наколбасили, что туда прокуратуру надо сейчас сначала запустить, часть крепких хозяйственников посадить, а вот уже оставшихся крепких хозяйственников под контролем, ну заставить работать. А то от крепких хозяйственников уже столько убытков, что думаешь, блин, может если бы они не были такими крепкими, меньше бы украли.